Привет, привет, друзья! Всем привет с Аляски! Сегодня у нас 2 декабря, вторник. Я приехала в школу. Посмотрите, что у нас здесь творится. Снег идет опять и опять огромными крупными хлопьями. Видимости никакой. Я сейчас еле-еле как доехала. Все машины идут тихонечко, осторожненько. Конечно, очень красиво, но не для того, чтобы водить машину. Вон бедный олень. Сейчас покажу вам. Вот здесь, в этом домике, живет олень. Я все время здесь останавливаюсь и его вижу. Вот. Смотрите, какой красавец. Господи, да ты же весь в снегу. Ну, ты же весь заснеженный. Иди куда-нибудь в домик. Какая прелесть, да? Вот он здесь живет, этот олень. И не холодно ведь ему. Стоит себе. Ну, ты чего? Reindeer — это олень. Все, я пошла в школу. Ой, чуть не упала. Господи, надо аккуратнее, а то сейчас уроню телефон. Все, ладно, пока отключаюсь. Ай. Вот я уже почти подошла к школе. Еще хочу показать, как замело дороги. Посмотрите, не видно ни разметки, ничего. Вот на таких еще покрупнее дорогах машины раскатали, и можно ехать по следу. И то я вот сегодня от дома выезжала, и со средней полосы неожиданно ушла в правую, потому что вообще не было видно перехода этого. Вот. Не знаю, конечно, вот они бедненькие чистят эти дороги, а толку никакого. На следующий день опять все заносит снегом. Вот здесь около школы посыпают солью. Видите, сразу такой вот переход, что снег растаял, потому что здесь кругом насыпана соль. Все, и вот она, моя школа, 730I, моя Nine Star. Вот прошло 2 часа, я вышла с занятий, вот уже почти подошла к своей машине. И хочу сказать, что на улице плюсовая температура. Плюс 5, наверное. И сейчас вот уже прекратился, но мы пока сидели в классе, пошел такой сильный дождь. Вот вы представляете, сначала снег, потом дождь. Непонятно, что у нас творится на Аляске в этом году. Мне на ум приходит песенка. А за окном то дождь, то снег, и спать пора, но никак не уснуть. Все тот же дождь, все тот же снег, но лишь тебя не хватает чуть-чуть. Вот она, моя машинка. Вот уже снег практически весь растаял, и вот все машины стоят мокрые от этого дождя. Просто какое-то стихийное бедствие. И вот, кстати, домик, где олень я вам показывала, вот эта решеточка справа видна, и домик, я даже не знаю, не могу сказать, или это частный дом, и кто-то вот держит оленя как домашнего животного, или что. Скорее всего, частный дом, номер на нем, и больше никаких вывесок. Вот так вот у всех людей кошечки с собаками, а у аляскинцев олени в домашних животных ходят. Вон, как красиво, не знаю, слышно или нет, зазвенели колокола на церкви. Вот на этой. Вот еще ведь вчера поговорили с родителями, говорю, машину заметает, надо положить щетку, вот которую я покупала, мыть окно, такую на длинной ручке у меня есть, в машину, не положила. Вот перчатку жалко портить, но ничего не поделаешь, придется вот так сгрести. И посмотрите, оно
Это вот вода, это не снег, это просто вот такой мокрый снег, как вода. Ужас какой-то. Очень тепло. Ай! Все, вся перчатка у меня мокрая. Вот. Сейчас с крыши навалится обратно на машину. Ужас. Вот, я не знаю, видно будет или нет. Какая машина вся мокрая. Все машины едут тихонечко, притихонечко, как будто бы крадутся. Потому что только думали, что лед прибило снегом, но нет. Опять выпал дождь, полил. И вот что творится на дорогах сейчас, просто что-то невообразимое. Я забыла сегодня камеру дома и снимаю на iPhone. И у меня нет держалки, поэтому я не могу вам показывать дорогу. Вот сейчас кусочками, пока стою на тротуарах, показываю. И вот видно по стеклу, не знаю, видно или нет, что опять пошел дождь. Конечно, это все очень плохо. Уже или бы дождь шел, или бы снег. Но вот так вот все вперемешку, конечно, это ужасно. Все, поехали. Видите, что творится? Колеса пробуксовывает. Елочки такие еще беленькие. Здесь все вот такое заснеженное. Ладно, выключаюсь, а то я сейчас наезжу. Я решила заехать сегодня в русский магазин. Вот он у нас здесь находится, на такой торговой площадочке. И называется Eastern European Store in Delhi. В общем, кому интересно, это 36-я при пересечении с Беринг. Следующая дорога большая, это будет Арктик. Между, скажем так, Си и Арктик. 36-я, и вот он, Eastern European Store in Delhi. Вот такой магазинчик. Очень захотелось мне пельменей. Иду за пельменями. Пока снег не растаял, покажу вам эту красоту. Вот сейчас самое время лепить снеговика, потому что снег мокрый-примокрый. А вот это рябина. Вот такая рябина. Яркая, такая красивая, особенно вот здесь. Не знаю, видно будет или нет. Огромное рябиновое дерево. Такое. Не одно, вот еще одно. Просто глаз не оторвать. Как красиво. Вот такая сказка. Не могу проехать мимо рябины. Вот эту еще вам покажу. Особенно красиво, когда вот на ней лежит снег. И, кстати, видно, может быть, будет и черемуха тоже еще висит на ветках. И вот тоже рябиновое деревце. Ах, не вините меня в том, что опоздала чуть-чуть.
Гроздья рябины под окном мне не дают никак уснуть. Гроздья рябины под окном мне не дают никак уснуть. А вот это деревце хоть и маленькое, но зато я могу эту рябинку здесь потрогать. Вот какая. И даже попробовать. Вкуснятина. Ну и вот покажу вам на своем градусничке, какая у нас сегодня температура. Вот плюс 3 или плюс 4 градуса тепла. Все тает. Вот с дерева можно увидеть, прямо льет потоками этот снег бедный, который только что нападал, и уже вот сейчас весь растает, и я могу только представить, что будет завтра. Опять будет сплошной каток. Ребята бедные чистили двор 3 дня, я вам показывала, и вот опять все завалило снегом. Вот, может быть, они к вечеру сегодня опять приедут чистить. И здесь вот тоже они очищали площадочку, и она опять вся в снегу. Неблагодарное это дело чистить снег на Аляске. Только зря время терять. И вот что я купила в русском магазине. Пачку пельменей, курочка с говядиной и пачку вареников капустных. Каждая по $15, насколько я помню. Гречневая крупа в пакетиках, 5 мешочков здесь. И вот такую купила приправу для курицы. Хочу опять сделать курочку в сметанке. Вот уже брошу эту приправу. Вот заплатила я 38-39 за все про все. Я же на диете, поэтому много вот этого всего, пельменей, вареников я есть не собираюсь. Вареники я вообще никогда не покупала. Первый раз попробую, что они из себя представляют. Но я жду на этой неделе, может быть, в четверг или в пятницу, Бетти с Линдой к себе в гости. И вот просто хочу их угостить какой-нибудь такой традиционной русской едой. И вообще пусть будет. Всегда очень хорошо, когда в холодильнике лежит вот что-то такое не портящееся, замороженное на случай, если уже совсем голоден и готовить некогда, или пришли гости неожиданные, или еще что-нибудь. Поэтому вот пусть лежат. И вот сегодня как раз один из тех самых дней, когда дома нет ничего приготовленного. Поэтому я сварила себе 7 пельмешек и 3 вареничка. Вот, с маслицем. Ой. С перчиком я люблю. Так вот замечательно. Я сегодня буду кушать. И включила фильм. Называется «80-е». Я предполагаю так, что это будет просто как полет на машине времени, этот фильм. Начало мне уже нравится. Шел 1986 год. Это год, когда родился мой сын Дима. Я прекрасно, конечно, помню это время. Уже началась перестройка, но еще это Советский Союз. Действительно, вот 86 год вспоминаю. Это еще перестройка начиналась, но Союз еще не распался. И все вот оно такое было... другое. Это было время, когда я спокойно обходился без интернета, гипермаркетов и даже мобильного телефона. В Москве тогда еще не было пробок, доллар стоил 60 копеек, а ключи от квартиры я спокойно оставлял под ковриком. Ведь действительно, все так и было. Это были мои. Боже мой! Сейчас с таким удовольствием я буду смотреть этот фильм. Бедненький, не надоело ему, опять притащился чистить двор. Ни сна, ни покоя бедному ему. Уже 4-й день чистят. А небо при этом все очистилось. Может быть, наконец покинули нас дождь со снегом. Вот такой красивый закат. Наконец-то, уже 100 лет я не видела чистого неба.
молодец. Знаете, у меня такое чувство, что день сурка. Каждый день одно и то же, одно и то же. Вот опять почистили крыльцо. Хочу просто показать, когда выйдет человек. Вот он с лопатой, вот он уже все сгреб. Весь снег, и теперь пошел у нас здесь со ступенек тоже сгребать, чистить. Вот все ступенечки. Но вообще я хочу сказать, что мы вот за все это платим. За то, что они приходят, убирают, чистят, мы платим услуги $250 в месяц. Maintenance это называется. За то, что вот наш дом вот так обслуживают, убирают, моют, облагораживают. Это вот наша комьюнити здесь из 7 домов состоящие. Вот мы за все это платим. Ребят, смотрите, какой я вам сейчас фокус покажу. Вот он мой злополучный камин, с которым я несколько дней воевала. Вот, включила лампочку. Вот, смотрите. И подлазила я туда. И уже чуть не на вкус его пробовала, этот рычаг. А все оказалось проще гораздо. Поднимается крышечка, и рычажок этот просто вот так надавливается до упора. Все. Крышка закрыта. А когда надо открыть, просто вот так потянула и открыла. Я хочу поблагодарить Сержа. Серж мне написал в комментариях на YouTube. Спасибо, спасибо огромное. Вот что значит молодец. Сразу разобрался и написал мне, что надо просто очень сильно надавить эту ручку, этот рычаг, и он закроется. Я попробовала, и действительно все получилось. Ура! Жизнь налаживается. Никаких коробков, никаких спичек. Вот. Довольно-таки легко оно все это закрывается. Просто небольшое усилие, и все. Ладно, ребяточки, на сегодня все. Вот, кстати, я вчера покрасила волосы и немножечко подстриглась. Челочку и концы. Вот здесь у меня, правда, как-то сегодня торчит. Я помыла голову и с мокрой легла спать, поэтому у меня вот так вот не очень хорошо торчит. Но вообще я рада, а то эта челка у меня уже лезла, вообще на глаза смотреть было невозможно. Все, на сегодня я с вами прощаюсь. Всех целую, всех люблю. Всем желаю, как обычно, счастья, удачи, хорошего настроения, чистого неба. Все, пока-пока.